Всем привет, меня зовут Светлана, вы на канале Сельский дворик. Вы не только на канале Сельский дворик, вы и на сельском дворике. Да. А село у нас Ярково. Ярково. Расскажите, что вы кушаете. Нам это очень интересно. Сальцо. Сальцо. Жареное на костре. Сейчас. Сосиски на костре. Сейчас, смотрите, подбросит дрова, и Да. прям огнище будет, Разбегайся. и кострище. Разбегайся, сейчас подгоришь, блин. Челка, походу, сгорит сейчас. Ну, прям костер у вас. Прыгать будете через костер-то, похоже, Да. раз сильно не растапливаете. Такие забавы у нас тоже предусмотрены. Да? Да. Даже снег есть рядом, если что. А зачем снег? Чтоб мягче Если падать? потушить. А, я думаю, мягче падать. Зачем снег? Я песка принес, мешок. А по-пионерски? Это как? Тушил когда-нибудь? В детстве? Покажи. Но я ж девочка. Нет, девочки не были пионерами. Были? Ого. Туши. Она нам... Тьфу, господи. Занямкала. Нам мальчики, знаешь, как говорили? Девочки, отходите и не поворачивайтесь. Сейчас будем тушить костер. И мы ведь не поворачивались. Вот какие честные были. И вы думали, что они волшебники и берут воду из пальца? Изо рта. Мгм. Харчками. И прилетает маленькая тушка и все тушит. Маленькая тучка. Да нет, у нас были очень огромные костры. Там, походу, большая тучка-то была. У вас уже были очень писающие мальчики. что ли? У нас было... Что Так могли они- затушить? Они копили, походу, потому что мы всегда бегали в кусты, а они никогда не убегали. И, походу, я вот сейчас только понимаю, они ведь копили, то есть они продуманно Мгм. держали это все, чтобы потом потушить. Хватило им жидкости, понимаешь? Понимаешь. Вот. Че, костер-то какой-то у вас вообще скудный? Сейчас. Смотри, даже не достает до сосисочки. А где, кстати... А, Мусик дома. Мусик домой зашел. Он вчера с нами отдыхал. Не хочет 2 раза. Сейчас, секунду, я это... Хорошо ведь Серега в деревне. А, кстати, сосиски эти вкусные? Да. Вкусная. А ты, Илюша, не ел? Да. А подушки-то зачем взяли? Тебе под попу? А себе? Нам не надо. А на озеро пойдем сегодня купаться? Мгм. Ну а что, через костер прыгнули и туда? Вот у нас тут озеро. Где-то. Где-то там. Где-то очень глубоко. В глуши. Ну как, чаек? Хорошо. Ты же чаек пьешь? Ну да. Домашний. Чай. А что тогда салом закусываешь? Домашний. Что делает? Да? Не знаю. Чё? А что тогда волосами занюхиваешь? Серега, брось этот мешочек сюда. Да? Ну. На костер его. Сейчас он прогорит, и потом только будешь жарить. Там мусор бумажный. У тебя шапочка торчит. Ой, как страшно. Сейчас африканец сказал, твою мать, как холодно, да? А мы говорим, господи, как тепло на улице. Сейчас мусор прогорит, и потом будете жарить. Блин. Такой треск классно вообще. Это мы 2-й день подряд с вами, да? Огонь так красиво. Вчера. Да. Вчера, сегодня и завтра. Шучу. Завтра все на работу. Шучу. Шучу, что шучу. А когда мы будем хлеб жарить? Хлеб жарить? Хочешь жареный хлеб? Да. Он вкусный. Такое небо голубое. Логично, что не Парам-парам. зелёное. Парам-парам. Нет, как там в этом в сказке-то? Алиса-то пела. Какое небо голубое. Логично, что не зелёное. А что ты дом-то не достроил? Ты ж вчера обещал достроить. Так он готов? Я Это буду тут стиль ночевать, вечеровать, такой? Так он телек. готов? Это стиль такой? телек смотреть, да? Да. Невидимые стены, что ли? Это стекла очень прозрачные, очень чистые. Это просто очень чистые окна. А что-то мебелюшку-то не вижу. Ну да, у нас это 5-звездочный отель, лежим на полу
А для вас на подушке. Пятизвездочный отель у вас? Что, вы еще и сдаете, что ли, кому-то? Мышам? Мышам? Это как видео. Мышам, крысам? Это как видео. У нас пятизвездочный ресторан, едим руками, для вас палочки. Угу. Выручалочки. Смотри, дрова сухие, они ничего ведь горят. Трескотня. Наоборот, Кеша, ты осознаешь, что ты скоро станешь папой? Осознаешь это? А, Кишунчик? Причем папой станешь, я так думаю, больше 4 раз, потому что 4 козы, еще не факт, что она по одному принесет. Прикинь, отцовство какое у тебя. Ты всю вот эту ответственность на себя берешь, Кеш? Кеша. Я вот сейчас у кого это все спрашиваю? Ты что какую-то соломинку в рот взял? Ты стал совсем взрослый? Маняша, ты лекцию прочитала, как старшая женщина? Вон, видишь, он какую соломинку взял в рот и ходит, как большой мужик. Прочитала ему лекцию? Что ты зубы-то мне выставляешь? Что он скоро станет папой. Козлина наша. Вот это. Красивишная. Вы все веревки мне обгрызли. Я вьюны на что буду потом привязывать? А, засранцы? Я не для вас так-то веревочки-то эти повесила. Какие грязные наши инdoуточки. Совсем грязные. Сидят там заперти. Хотя у них там сухо. И все равно они грязные. Ой, селезень, селезень. Тебя тоже учить надо. Прежде чем залезть на инdoуточку свою, сначала нужно вымыть лапки и только потом на нее залазить, чтобы она была чистая. Ну хорошо, допустим, ты этого не делаешь, они грязные. А ты-то чего грязный? Они катаются на тебе, что ли? У тебя почему вся спина грязная? Походу, девочки на тебе ездят. Ой-ой-ой, какой ты грязный. Ёшкин дрын. Ой-ой-ой. Кеша. Вот одна беременная в апреле девочка будет рожать. Вот еще одна в апреле будет рожать. И там в марте 2 штуки. Ну, а я вам говорю всем пока-пока. Хорошего настроения. Кеша тоже говорит, что ли? Кеш. Кеша. Всем пока-пока. Хорошего настроения. Весеннего настроения. Да-да, я не ошиблась. Но у нас уже пахнет. Запахло весной. Пока-пока.